онлайн-вебинаров в рамках проекта «Роль и значение религиозного общества в борьбе с пандемией COVID-19 в Крымской Республике». Данный проект реализуется International Alert при сотрудничестве с Государственной комиссией по делам религии и при финансировании Швейцарского агентства по международному развитию. Значит, мы планируем данный вебинар проводить два раза в месяц, то есть раз в 2 недели. Основная задача наших вебинаров — способствовать информационно способствовать и способствовать в предупреждении негативного влияния COVID с участием религиозного сообщества. Ну, более детально об этом расскажут наши коллеги, координаторы нашего проекта. А сейчас позвольте мне предоставить слово представителю International Alert Крымской Республики Шакират Тохтосуновой. Она поприветствует всех участников сегодняшнего мероприятия. Пожалуйста, Шакират, слово вам. Спасибо, Расул. Я надеюсь, мне слышно, да, все? Да, хорошо. Да, слышно. Хорошо. Просто немножко вот здесь связь барахлит как-то. Во-первых, большое спасибо. Я еще раз хотела поприветствовать всех, кто сегодня подключился, вот, наших уважаемых членов рабочей группы. Вот, мы рады, что возможность продолжить с вами сотрудничество. Вот наше партнерство, которое уже несколько лет длится, теперь в рамках уже наших других проектов, вот нынешний проект, о котором вот сказал сейчас Расул, при поддержке швейцарского посольства, хотела тоже вот сегодня сообщить о том, что мы начинаем еще один проект, он комплементарный вот этому проекту, но делает больше фокус на вызовы ковид, пандемии и как бы смягчение или предотвращение негативного влияния со стороны из-за результата ковида. Нас поддержало посольство Великобритании. И вот этот проект мы тоже начинаем вот в этом месяце, но фокус будет именно с точки зрения предотвращения или уменьшения семейного насилия, которое явилось таким негативным результатом и карантина, и этого коронавируса и пандемии. Вот, поэтому очень приятно. Я хотела здесь тоже поблагодарить нашего лица Госкомиссии по делам религии. Вот Джунус здесь тоже наш непосредственно партнер, за их вот такую за сотрудничество, за поддержку данного проекта. И этот проект реализуется вот при, значит, поддержке и партнерстве со стороны ГКДР, вот, International Alert. Вот, я думаю, что я бы хотела сейчас передать слово. Этот проект, да, будет длиться 10 месяцев, ну, предварительно, вот первый этап, да, мы надеемся, в зависимости, мы надеемся продолжить работу, но в рамках вот этих 10 месяцев хотя бы хотелось бы, чтобы мы могли, во-первых, действительно активно пропагандировать, информировать людей, просвещать с точки зрения, ну, как бы профилактики ковида, ну и самое главное, вот смягчение или предотвращение вот этих негативного влияния ковида в социальную и экономическую жизнь граждан нашей страны, в частности, вот, путем активного участия религиозного сообщества, наших сограждан. Вот. И сейчас бы хотелось передать слово Ульнас Канурбаевне Исаевой, значит, руководителю аналитического отдела, представляющего Госкомиссию по делам религии. Спасибо. Спасибо большое, Шакират. Как раз Гульнас Канурбаевна дошла до своего кабинета, но я хотел бы обратить внимание на один факт, что мы будем делать записи данных вебинаров и будем потом выкладывать на наш
на наши социальные медиа, поэтому хотел бы заранее вас предупредить, что идет запись. Если у вас какие-то возражения или же какие-то вопросы, пожалуйста, дайте знать. Спасибо большое. Я рада видеть вас всех, партнеров, наших друзей, коллег. Желаю вам всем здоровья, не болейте, берегите себя. Мы, когда International Alert обратился к нам с этой инициативой, мы были очень рады поддержать, потому что действительно в условиях пандемии было очень много вызовов, очень много таких вот конфликтно-чувствительных тем. Были вопросы, которые требовали, наверное, вмешательства в разъяснении, наверное, еще вот как-то вот в наращивании толерантного отношения, вообще информированности, наверное, граждан, не сколько о самой вот инфекции, вирусной инфекции, да, не сколько о самой болезни, а сколько вообще вот даже о разнообразии. И порой нам даже приходилось говорить о том, что религия не является фактором, я не знаю, усиления, но при этом, конечно, и религиозные люди, как часть сообщества, да, они должны нести ответственность, и выполнять обязанности, быть активными. И в последние вот ситуации, когда вообще вот был кризисный период, в июле мы увидели, что насколько наше общество очень такое сплоченное, и все, наверное, сферы гражданского общества приняли участие. Очень была активная позиция религиозных организаций, как в плане соблюдения, об этом они не раз говорили, и прихожанам. То есть я понимаю, что и самим религиозным организациям было очень сложно, и они сами выслушали очень много критики в свой адрес, да, что, допустим, богослужения некоторые организации приходилось делать онлайн, отпевать заочно, там, я не знаю, айд проводить каждый у себя дома. То есть эти все вопросы, они вызывали такой вот накал, наверное, негодования с одной стороны, а с другой стороны это было вот как бы усилие религиозных организаций по снижению распространения вируса. Безусловно, вот повышение информированности, я считаю, что оно повлияет на то, чтобы общество воспринимало, наверное, такие вызовы, может быть, с неким инструментом или навыками, да, подготовленности. Потому что такая ситуация, мы оказались совершенно неподготовлены во всех отношениях, абсолютно. В плане восприятия, в плане, я не знаю, соблюдения, в плане даже вот поддержания коммуникации, общения со своими родственниками, друзьями, коллегами. И здесь действительно очень много вопросов, которые можно обсудить и, наверное, выработать, да, какие-то рекомендации для граждан, для государственных органов, для самих же религиозных организаций. И поэтому я считаю, что проект очень такой актуальный, и хотелось бы увидеть хорошие результаты, хорошие такие, может быть, как вам сказать, вот такой вот не то чтобы результат, но вот она как повлияла, да, вот на степень влияния увидеть на улучшение ситуации, на, возможно, вот то, что Шакират озвучила, гендерное насилие, в этом плане, ну, все об этом прекрасно знаете, что в условиях пандемии гендерное насилие, оно стало прям вот расти параллельно, и преступность, то есть вот эти вопросы, они, конечно, требуют неотлагательных, наверное, тоже таких вот вопросов вмешательства, да, и в этом плане, безусловно, и религиозные организации совместно с государственными органами, другими социальными структурами тоже могли бы проводить и воспитательные работы, и разъяснительные работы, так как мы всегда знаем, что религиозные лидеры во все времена, во всех таких кризисных ситуациях, они выполняют таких вот роль активных, наверное, лидеров, да, которые
несут людям эту информацию, призывает к определенным, скажем, вот, изменениям поведения. Поэтому мы рады, что можем, да, в рамках этого проекта внести хоть какую-то свою лепту и в изменение ситуации. Спасибо. Спасибо большое, Гульназ Кутурбаевна. Я смотрю, к нам присоединился заместитель муфтия Духовного управления мусульман Кыргызстана Рахиев. Ассаламу алейкум, хуш келипсиз. Заместитель муфтия мы предоставим слово чуть позже. Сейчас я хотел бы предоставить слово своим коллегам Айпере и Юле для презентации данного проекта, чтобы мы знали, о чем будет проект, о чем будет идти речь, чтобы более детально. Да? Вам слово. Спасибо большое, дорогие участники, за ваше время. Я буду кратко просто рассказывать, хочу кратко рассказать вам о целях проекта, не отниму у вас много времени. Проект сам называется «Реагирование на COVID-19 с участием религиозного сообщества». Если вы видите на экране, здесь идет презентация. На данный момент мы видим, что ситуация в Кыргызстане с COVID-19 выглядит таким образом. Случаев заболевания у нас зафиксировано 36 719. Получается, за сегодняшний день у нас 420, выявлено случаев смерти 1409, ну и выздоровело 27 274. Данный проект, он имеет цель, чтобы повысить роль религиозных лидеров в борьбе с пандемией COVID-19. Каким образом? Чтобы они выступали против насилия, ксенофобии. Далее противостоять распространению ложной информации о COVID-19 среди верующего населения, стать основным источником утешения и моральной поддержки в данной ситуации. Но цель проекта является, проект направлен на то, чтобы снизить уязвимость религиозных сообществ к COVID-19 посредством конфликта чувствительных информационных материалов при содействии Государственной комиссии по делам религии. Для того, чтобы повысить потенциал религиозных деятелей, чтобы смягчить светско-религиозную напряженность в онлайн-пространствах, да, и включение религиозных общин к более широкому обществу в Кыргызстане. Каким образом? Есть три пути воздействия проекта. Первое — конфликта и гендерно-чувствительные коммуникационные материалы мы будем делать, которые мы будем согласовывать вместе со всеми религиозными организациями. Эти информационные материалы будут связаны с COVID-19. Далее у нас планируются онлайн-информационные образовательные материалы для религиозных лидеров, вместе разработанные с Государственной комиссией по делам религии. Ну и последнее важное — руководство или рекомендации о конфликте чувствительности для правительства, чтобы правильно отражать вопросы конфликта и гендерной чувствительности во время COVID-19. Тут пошагово, это последняя презентация, последний слайд, как это будет идти. Работа межконфессиональной рабочей группы International Alert с участием всех религиозных организаций и экспертного сообщества. Следующая информационная кампания по повышению осведомленности о рисках COVID-19, особенно среди религиозного сообщества. Это включает в себя выпуск информационных инфографик, коротких видеороликов, листовок, разработка и доработка учебных материалов для религиозных лидеров. Тренинг для тренеров, для представителей Государственной комиссии по делам религии. Ну и основное — поддержка онлайн-образовательных семинаров для религиозных лидеров. Спасибо большое. Это вкратце о проекте, который сейчас планируется. Спасибо вам большое. Спасибо большое, Айпери. Расул, можно я немножечко вот здесь вот тоже добавлю вот к презентации, да? Вот я просто даже не о проекте, а о том, что как раз-таки воспользуясь сегодняшним случаем, хотела сказать, что мы вот эти информационные материалы будем разрабатывать совместно с вами, то есть непосредственно с участием вот наших
группы экспертов. Это, во-первых, чтобы вот эти информационные материалы и так далее, потому что очень много сейчас есть, да, вот там, СМИ, там очень много их организаций инициировали. Но хотелось бы, чтобы эти материалы были вот именно и распространялись через ваши каналы, через ваши там, сетевые какие-то, может быть, информационные. То есть они разрабатываться будут совместно, и мы хотели бы вот именно как бы, чтобы как можно более широкая информационная кампания прошла именно среди религиозного сообщества. Извините. Поэтому, если вы не против, мы будем все материалы, которые будут направлены на религиозные сообщества, будем согласовывать с вами, чтобы вы давали нам оценку, как это все соотносится с вашей религиозной организацией, что бы вы еще хотели видеть, какие информационные материалы ваша организация хотела бы видеть, и конкретно ваши прихожане, что им нужно, какая информация им нужна. Мы создали опросник, я могу скинуть ссылку тоже по почте, чтобы вы заполнили, и мы знали, какие информационные материалы нужно делать. Да, спасибо большое, Юля. Спасибо большое, Аперей, Шакират. Расул, еще одно, еще не сказали, вот тоже подчеркнуть. Вот видео, которые будут делаться, вот что мы уже наши вот Аперей и Юля инициировали, мы бы хотели, чтобы эти видео были с отзывами, и мы со стороны вот религиозного сообщества мы будем интервью проводить среди вас, может быть, среди экспертов, среди представителей вашего сообщества, которые, во-первых, может быть, столкнулись с ковидом, да, непосредственно с этой проблематикой, самой болезнью, может быть, те, кто активно участвует вот в волонтерском движении, в деятельности по предотвращению, во-первых, по информированию, да, населения, по предотвращению вот этого вот негативного влияния со стороны ковид, еще ксенофобия, может быть, столкнулись с какой-то, да, вот о чем, помните, очень много в сетях говорилось, что это вот религиозное сообщество, представители религиозного сообщества во многом виноваты, о том, что они принесли ковид в страну и так далее. Сейчас очень много говорится с тем, что мигранты возвращаются, да, из различных стран в Кыргызстан обратно, и говорят о том, что они приносят тоже ковид, вот вторую волну, и среди них много религиозных представителей религиозного сообщества. Вот мы бы хотели как бы так провести вот такое интервью, сделать такие небольшие видеоролики, которые как раз-таки работали на то, чтобы информировать более широкую общественность о недовольства, особенно в соцсетях это проявляется, тоже в эту информацию как бы доводить, реальную суть и информацию о том, как это на самом деле, да, чтобы развенчивать эти мифы. Спасибо большое, Шакират. Уважаемые участники, если есть вопросы по презентации, есть какие замечания или вопросы, мы будем рады слышать. Если нет, то я бы хотел бы вкратце остановиться на нашей короткой программе. Значит, мы уже провели часть до 3-го, то есть мы уже презентацию сделали. И мы сейчас хотели бы послушать информацию о мероприятиях, проводимых Духовным управлением мусульман Кыргызстана. С этой речью выступит заместитель муфтия Думк Замир Хары Ракиев. И затем мы аналогичную информацию хотели послушать от Русской Православной Церкви. Данную информацию нам предоставит отец Алексей. И затем мы дадим возможность для открытой дискуссии с участием представителей всех религиозных сообществ, которые сегодня участвуют. Сейчас я хотел бы предоставить слово заместителю муфтия Духовного управления мусульман Кыргызской Республики Замир Хары Ракиеву.
Но до этого я хотел бы еще раз повториться, ну и сказать, что идет у нас запись данного мероприятия, и запись данного мероприятия, вебинара будет выложена у нас в социальных сетях. Надеюсь, все с этим будут согласны, да? Ну и до выступления нашего спикера хотел бы еще проинформировать, кто он, кроме наших спикеров и тех, кто уже поприветствовал. Это Заидов Респек, это представитель Альянса Кыргызских церквей. Спасибо большое, что вы с нами сегодня. Это Алексей Шмыгля, представитель общества Чамсен, буддийское. Эльвира Зейналова представляет общину Бахаи. И Джунус Мурзалиев, это специалист, ведущий специалист Госкомиссии по делам религии. Всем спасибо большое, что вы с нами. Харике, да, биржолу, ассаламу алейкум. Да, биржолу уақыт тауып бізге қосылып бұл жерде сөйлеп бергенге мақұлдығын бергеніңіз үшін чоң рахмат. Сізге сөз. Қайсы тілде ыңғайлы болса, сол тілде сіз сөйлей беріңіз. Сөйлей берейін. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу бүгүн конференциянын катышуучулары, баарыңыздарга ийгилик, жакшылык, Кудай Тааланын мээримин каалаймын. Андан кийин бир аз кечигип киргениме кечирим сурайм. Техникалык кичине мүчүлүштүктөр болду. Баардыгыбыздын башыбызга ошо ковид дүйнөлүк пандемия бул бир эле Кыргызстан эмес, баардык дүйнөнү кыйнап аткан учур. Ошон үчүн башыбыздан бул нерселерди өткөрдүк. Анан башынан токтолуп кете турган нерсе, баягы эл арасында ушундай туура эмес маалыматтар да жайылып кетип атат. Муну бир тактап коюшубуз керек. Мунун баягы жугулуусу ошо бир диний чөйрөдөн башталды деген баягы элде ушундай бир түркөйлүк көз караш пайда болуп кетти. Бирок мындан алыс болсок демекчимин. Анткени бул дүйнө жүзүн каптап аткан нерсе, кимден келди деп буну бирөөбүздү күнөөлөй турган заман эмес деп ойлойм. Анткени бул кандай болбосун, бул дүйнөнү каптап аткан оору, бул келиши тууралуу иш болчу. Бул нерсеге баардыгыбыз сабырдуулук менен карап кылышыбыз керек. Анан мунун ичинде биздин Кыргызстан мусулмандар дин башкармасы Азирети муфти башында туруп, ошо пандемия башталып, коркунуч башталгандан баягы карантин учурдан баштап эле бизде билесиздер бир 3000ге жакын мечитибиз иштейт. Анын жанында 1000ден ашык жума намазы окулган мечиттер. Бардыгын ошо кеңешип туруп, аалымдар кеңеши жана башка мамлекеттердин тажрыйбаларын алып, ошо мечиттерди жабууга мажбур болдук. Жаптык убагында, ал нерселер жума намазды да убагында жаптык. Андан кийин ошол учурларда болгон билесиздер, эми бизде мамлекетибизде дээрлик 90% калкыбыз мусулманчылык, ислам динин кармашат. Мечиттерге келген адамдардын саны өтө көп. Мамлекетибизде динге болгон эркиндик бар. Ошонун жанында элдердин дин карманып жашаган адамдар диндин мыйзамы менен жашайбыз, дин көрсөтмөлөрү менен жашоомду өткөрөм деп каалаган адамдардын саны өтө көп болгондуктан биз элге ошо кайрылууларды телевидение аркылуу, радио, соц тармактардын ар түрү аркылуу элибизге кайрылып келдик. Бул сактануусун, бул ишти жанагындай ушакка алдырбоо, бул нерсе жок деген адамдар болуп атты. Чоң көрүнүктүү инсандар да чыгып алып, бул саясат деген сыяктуу ыктап сүйлөгөндөр болуп атты. Бирок биз ушуну бул Кудайдан келген оору, бул тарыхта канча жолу болгон, дүйнөдө канча жолу ажылыктар болбой калган деген сыяктуу бул нерсеге ойноп карабаш керек. Ким ооруга оюн көз менен карай турган болсо, күлкү менен мамиле кыла турган болсо, башына бир жаманчылык келет деген баардык биздин динибизде көрсөткөн нерселерибизди элибизге түшүндүрүү иштерин убагында жүргүзүп келдик. Диний объектилерибизди болсо, ошо күн сайын дезинфекциядан өткөрүү, башка нерсе
нерселерди бардыгын ордуна койдук. Бул нерседе эч Кудайым буйрса кемчилик кылган жокпуз деп айта алабыз. Андан тышкары эл ушул учурларда, ушундай учурда көрүп атасыздар, башка нерсе эмес, бардыгы Кудай Таалага байланып калат. Ар бир адамдын жүрөгүндө өмүрү менен кармашканда башка нерсеге ишенүү эмес, бир гана Кудайга жүрөгү байланат. Ошон үчүн диний адамдарны соц тармактардан бардыгыбыз карап көрөлү. Аалымдардын кайрылуусуна караганда соц тармактарда канчалаган просмотрлар болуп атканы, канчалаган астында комментарийлерде канчалаган ушу эс алып, моралдык жактан мен эс алдым деген нерселерин бардыгыбыз бир изилдеп чыксак болот. Ошон үчүн динге абдан муктаж болуп калат экен. Ошондуктан ошо башынан эле ошо биздин мамлекетке ошо келүү коркунучу бар дегенден баштап тынбай ошо диний аалымдарыбыздын бардыгы күнүнө жарым саат, 1 сааттан элге кайрылуу жасап келе жатты. Андан тышкары бизде жакында биз мамлекеттик дин комиссиясына да отчетубузду бергенбиз. Ошондо биздин диний мечиттеги имамдарыбыз, аалымдарыбыз себеп болуп, ошолордун себебинин астында спонсорлордон жардамдарды чогултуп 37 миллион, бул эң аз санын билингенин. Кээ бир динди жакшы сүйгөн инсандар бар, алар эмне берип атканын билиндирбей жасагандар да толтура. Бирок ошонун астында биз мындай билинип калган тарабын 37 миллион сомдун тегерегинде элге дары дармек жана башка медициналык каражаттарды жардам берилип келди. Мына бизде динибизде ар бир мусулманга орозо айларында ошо фитр садакалары чогулунат. Ошо нерселерде муктаж болуп калган, ошо оорудан үйлөрүндө жатып, карантинде эч жака чыга албай калган, ушундай бала бакырасынын күнүмдүк тамак ашы кыйын болуп калган инсандарда, канча миңдеген инсандарга ал жерлерде жардам берилди. Бул нерселер дагы баягы биздин ошо пандемияда кылган Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын чоң жардамы деп билсек болот бул нерселердин ичинде. Андан тышкары бизде бардыгыбыз мусулманбыз, муну унутпашыбыз керек. Бул кээ бир динден алыс болгон же болбосо бир башка бир пикирдеги адамга жакпашы мүмкүн. Бирок биз толук элдин катмарын алышыбыз керек да. Ошон үчүн бизде деги эле мусулман, деги эле динден алысмын деп жүргөн адамдардын бардыгы ошо Кудайга жалынып жалбарган учурлар болду. Канчалаган бизде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадистеринде жана биздин динибизде айтылган ыйык нерселердин бардыгын кылындык. Мына 7 областтын канча жерлеринде курбандыктар союлуп, адамдарды ошо үйлөрүндө ушундай программалар аркылуу, онлайн аркылуу дубаларды кылынтып, канчалаган миң жолу биздин ыйык Кураныбызды окуп, ошо жалбаруулар, Кудайга болгон жалынып жалбарууларыбыз болуп дейин. Ошон үчүн бул нерселерди биз баягы ийгиликтүү өткөрө алдык дейбиз. Азыркы күнгө чейин мына мечиттерибиз жума намазы. Карки кечирип коесуз. Бир сөз кыстап койсом болот. Уважаемые участники, Айпери переводит. Вы можете вот в чате видеть перевод слов нашего гостя. Айпери переводит. Поэтому, если вам непонятно, вы можете в чате смотреть. Кечирип коесуз. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, бардык бул иш-чаралардан биздин Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы эч бир артта калып бир кайдыгер мамиле кылынган жок. Ар бир жерлерибизде азыркы учурларда дагы ар бир жерлерибизде түшүндүрүү иштери болуп келе жатат. Анан канчалаган аны дагы жакшы билишибиз керек. Бизде баягы бир жаман жагын айтканда көбүрөөк айтабыз, бирок көчөлөрдө жанагындай волонтерлор, адамдар жардам берели дегендердин бардыгы ошо Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгына. Мисалы үчүн азыр бу жерде бир ажарлуу айымдар деген бир өзүнчө бир бизнесмен аялдардан бириккен бир 100дөй аял канчалаган адамдын өмүрүнүн сактап калышына жана медициналык дем алуучу концентратор, жана жетишпеген дарылар, ошолорду ташып алып адамдарга бекер таратып атышты. Ошонун бардыгы көбүнчө ушундай аалымдарыбызга, бизге
муфтиятыбызга, Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгына ар жерге кайрылып, ушуну кылсам сооп болобу, сооп болобу деген нерселер. Азыр мисал үчүн bir жигитибиз ошо келип кайрылып, Нарын областына 7 скорый помощь алып берди, ар бир районго бирден. Бул дагы келип бизге кайрылган, Таласка алып бергендер, башкалардын бардыгы ошондой диний аалымдардын үгүт жасоосунда, ушул учурларда адамдарга жардам бергиле, адамдардын өмүрүн сактап калалы деген багы насааттардын негизинде ушул нерселерди кылып атам. Мен да Кудайдан сооп үмүт кылам деп чоң биздин багы бизнесмен жигиттер, колунда бар адамдардын бардыгы ошо мусулманчылык динин туткандык үчүн, ошо бир Кудай Тааладан сооп үмүт кылгандык үчүн ушундай чоң иштерди кылды. Ошонун бардыгына Кудайым буйрса багы себеп боло алдык деп мен баса белгилей алам. Эми Кудайым бул нерселердин бардыгын кабыл кылсын. Азырда башыбызда эми баарыбыз эле кутулуп мындан чыгып кеттик деген нерсе жок. Бирок ошо конференциядан пайдаланып айтарым, карапайым элди каяка бурса ошону сүйлөй берет экен. Бирок ушул жерден негизги нерсе ошо конференциядан резолюцияга киргизебизби, же болбосо ошонун жыйынтыктарында элге бир жакшы маалымат дагы жеткиришибиз керек. Ушундай учурларда бул адамгерчиликке да кайрылганда, динге да кайрылганда, кандайдыр бир улуу нерселерге кайрылганда, мындай учурларда эч ким бири-бирин күнөөлөгөнгө багы укугу жок. Анткени башында кээ бирөөлөр айтып келген, ушу бир-эки диний адамдардан жукту депчи. Андан кийин Россиядан келген мигранттардан жукту деп келишти. Эми бардыгын ала турган болсок, бул нерсе, бул Россиядан келеби, Кытайдан келеби, бул нерсе баары бир келмек экенин бардыгыбыз жакшы билебиз. Бул Кудайдын буйругу, ооруну да Кудай берет, шифаны да Кудай берет, өмүрдү да Кудай берет, өлүмдү да Кудай берет. Ошон үчүн ушул нерселерди жакшы пайдаланып, элге жакшы багыт берилет деген ойдомун. Ушул нерсени сиздерден да суранып кетмекчимин. Үстүнө токтоп, ар бир нерсени баягы тигинден жукту, мындан жукту деп ар бир кишини кордобошубуз керек. Ал бир адам ким эле оорусу келсин, өзүндө вирус жүргөнүн ким билет, кимге жугузуп коюп атканын. Ошон үчүн тияктан келгенден жукту, буяктан келгенден жукту деген бул адамгерчиликсиздик деп ойлойбуз. Бул динде дагы бул каршы нерсе. Динибизде айтылган бир нерсе гана бар. Өзүңдө бир ушундай оору пайда болуп кетсе, бир жерде пайда болгон болсо ошол жерге барып кирбе, өзүң жашаган жерде пайда болгон болсо андан чыкпа деп. Ошон үчүн бул нерсени сактанышыбыз зарыл, сактанышыбыз. Дагы элге дагы ушул нерсени дагы түшүндүрө бермекчибиз. Кудайым буйрса, бул илдеттен бир Кудайдын жардамы менен чыгабыз. Элибиз мындан дагы бетер болгон, мындан да жаман болгон кыйынчылыктарды жеңген. Кудайым буйрса, бизде оору болсо дагы согуш жок, жерге бизде тынчтык, ачарчылык жок. Бир учурларда ачарчылык менен оору менен кошо ачарчылык аралаган учурлар болгон. Биягынан оору болсо, биягынан согуш болгон учурлар болгон. Бирок бул нерселерди жеңебиз. Бирок бардыгыбыз ошо элге кайрылууларыбызды ушундай бир багытта жүргүзүшүбүз керек. Андан жукту, мындан жукту дебей, бардыгыбыз муну бириккен учурларда, бири-бирибизге сын такпаган учурларда Кудайдын жардамы келет деген ойдомун. Бардыгыңыздардын көңүл бургандыгыңыздарга чоң рахмат. Кудайым бардыгыбыз менен биргелешип бул илдеттен чыгалы. Бирок бул ушул илдетти жеңүүдө бул диний тараптын дагы өтө ролу чоң. Анткени адамдар бул учурда дагы бир кайталап кете турган учур. Эч нерсеге бир гана медицинага ишенет экен, экинчи бир гана жүрөгү Кудайга байланып калат экен. Медицинаны ошо врачтарыбыз чечет, Кудайга байлангандарды ушу диний кызматкерлер кайрылуу менен кылынат экен да. Ошон үчүн бардыгыбыз ушул нерсеге көбүрөөк көңүл буруп, эл жерибиз менен аман эсен чыгып кетишти жараткан насип кылсын демекчи. Чоң рахмат, Карыке. Чоң рахмат. Абдан мындай жакшы маалымат берип кеттиңиз. Абдан жакшы иштер боюнча да маалымат берип кеттиңиз. Көптөгөн иш-чараларды өткөрүп атыптыр муфтият. Көптөгөн жардамдар берип атыптыр. Албетте бул нерсенин бардыгы бул сиз айткандай биргеликте
ооруну жеңүүгө абдан бир чоң өбөлгө түзөт, шарт түзөт. Сиздердин иштериңиздерге дагы ийгилик каалайбыз. Ушинтип Аллах ыраазы үчүн Кыргызстанда жакшы абалды түзүүгө көмөктөшүп болгонуңуздарга. Жана если есть вопросы у других участников к нашему выступающему, мы будем, наверное, Замир Кары будет рад ответить на данные вопросы. Если нет, то мы можем продолжить по программе. Да, я хотел бы, вот я говорю Кары, да, и хотел бы чуть-чуть объяснить, что такое Кары. Кары — это человек, который не старший возрастом, потому что на кыргызском так и тоже переводится, да, но Кары — это человек, который знает наизусть весь Коран. А это 600 страниц, и один из больших Каров в Кыргызстане. Для меня лично это большая честь с ним общаться. Спасибо большое, что вы здесь к нам присоединились. И если нет вопросов, то я хотел бы дать слово отцу Алексею Сыромятникову по программе, чтобы отец Алексей тоже рассказал, какие мероприятия проводит Русская Православная Церковь в рамках реагирования на пандемию COVID. Здравствуйте, уважаемые коллеги, дорогие участники. Очень приятно всех видеть. Так давно не виделись. Очень приятно всех увидеть было сегодня. Конечно, мы, как и все кыргызстанцы и религиозное сообщество, в первую очередь столкнулись с этой пандемией, лицом к лицу, можно сказать, с введением чрезвычайного положения. Мы также откликнулись сначала на инициативу наших собратьев, соседей мусульман о прекращении общественных богослужений задолго, за какое-то время еще, когда пришло распоряжение. Распоряжение уже, которые государственные органы до нас донесли рекомендацию о прекращении общественных богослужений. Духовная часть населения приняла с пониманием, потому что оно отличается дисциплинированностью, пониманием. Часть верующих сначала, конечно, с недоумением, но хочется немножечко, чуть-чуть, несколько секунд объяснить, почему было сначала такое недоумение так болезненно воспринято. Дело в том, что как раз оно пришлось на самый разгар Великого Поста в православной церкви, а это особое время, особой усиленной молитвы, духовной работы над собой. И неотъемлемую часть этой работы составляет богослужение общественное. Это было очень болезненно, конечно, очень трудно, и пришлось немало приложить усилия, в первую очередь, духовенству нашей епархии, в первую очередь, конечно, правящему архиерею, нашему владыке Даниилу, который многократно, много роликов, обращений выпускал к верующим с объяснением, что, конечно, это трудно, это тяжело онлайн молиться и находиться в домах, потому что великопостные богослужения, особенно перед Пасхой, Страстная так называемая Седмица, можно сказать, что это центр духовной жизни христиан вообще. А как раз это разгар чрезвычайного положения, закрытых храмов. Но, что удивительно, та часть православных, которые регулярно посещают богослужения, именно в нашей республике встретила с пониманием. То есть немножко сначала возмущение, ропот он был, потом очень быстро угас. Нужно заметить, что много непроверенной информации, так называемые ковид-диссиденты, свои материалы распространяли по интернет-переписке всевозможные, по этим социальным сетям, но когда мы стали проверять, кто и так далее, это всегда было, как правило, даже не из нашей республики люди. То есть кто-то где-то чего-то пересылал. Конечно, мы старались в первую очередь показать образец, и те рекомендации, которые нам были присланы Госкомиссией по делам религии, санитарного характера, все обязательно исполнять.
Потому что, естественно, было понимание, мы следили за ситуацией, что если где-то будет пренебрежение, сначала было вот в России, мы можем видеть из новостей в каких-то местах, именно духовное сообщество, то есть не поверили или не захотели поверить в серьезность этой угрозы, этой опасности. И потом мы видели, к чему это привело. То есть одно, что тяжелые заболевания с последствиями массово, а то и смертельные случаи, летальные. Но вот этот период чрезвычайного положения и пандемии нам, с другой стороны, открыл некоторые новые другие горизонты и грани. Во-первых, самое удивительное и радостное, как это может странно не звучить, это всегда есть в Священном Писании такое выражение, еще в Псалтире. Вот, звучит так, оно по-славянски: «Внегда прозе Боже все делающие беззаконие, да потребятся в век век». Это вот если сорняки растут, это для того, чтобы их выпалывать. Это о страстях человеческих. И есть у апостола Павла выражение такое, что нас постигло искушение, чтобы между нами открылись неискусны. Это с одной стороны. Здесь другая сторона. Вот эти вот беды общественные, они раскрывают не только, конечно, негативную часть населения, но, что радостно, открывают другую часть. То есть вдруг люди, которых мы не знали, возможно, друг друге, вот проявили такое активное участие, волонтерское движение вместе с нашим социальным отделом, которые первые откликнулись на эту беду, потому что тут еще пока, когда был период чрезвычайного положения, вопрос о заражении так остро не стоял, потому что люди были изолированы, а вот многие через какое-то время столкнулись элементарно с продовольственной проблемой, потому что многие люди жили однодневным заработком и не жаловались, а здесь возможность работать прекратилась, и попали в беду. И вот наш социальный отдел, молодежный отдел вместе с волонтерами приняли активное участие. На нашем сайте есть отчеты. Они не для того, чтобы мы похвалились, так сказать, или о себе рассказали, а эти материалы несут характер такой вот призывающий. То есть смотрите, есть, то есть присоединяйтесь, то есть побудительного характера. Вот удивительно, но тут надо сказать, что наши сестры из молодежного отдела, из социального отдела, социальной службы действительно выполнили вот евангельский завет. Нет, не может быть любви выше, чем положить жизнь свою за друзей своих. Они, активно помогая лекарствами, помогая продуктами питания, к сожалению, неизбежно заболели сами. Ну, слава Богу, перенесли болезнь, на поправку идут. Вот, ну вот, то есть верующие люди вот в полноте, так сказать, погрузились в общие проблемы, разделили эту беду общую, эту трудность со всем обществом нашим. Также, конечно, это радостно то, что мы научились онлайн-богослужениям, онлайн-проповеди. Действительно, может быть, наши сейчас прихожан, пожилых людей, для которых эти современные средства связи были сложными и считались, может быть, даже ненужными. Здесь они, конечно, с помощью своих молодых родственников, детей, внуков так освоили эту технику. Вот это тоже большой прогресс. То есть, как всегда говорят, что беда, она не только беда, бывает, есть и свои положительные стороны. Вот. Но также были приняты меры, которые вот вызвали негатив сначала в обществе, в СМИ, о прекращении очных отпеваний, а только на заочный момент. Было на нашем сайте есть объяснение этого всего, но мы по своим возможностям проверяли, вот, что интересно, характерно. Та часть православного населения, которая регулярно посещает богослужение, посещала. Вот что интересно, никто не высказался негативно, потому что они все однозначно ответили. А мы не хотим, чтобы наши священники все заболели, и нам некому было службу служить. То есть вот это понятие, то есть я хочу, оно на втором плане. То есть вот надо, значит надо. И очень приятно, радостно видеть, что именно инициатором выступил наш владыка, то есть он, потому что священники сами бы не вправе были бы решиться на такое. Вот. А именно архиерей, наш правящий владыка Даниил, поставил такое вот это распоряжение, что заочное отпевание, то есть отпевание человека после погребения, оно вполне канонично имеет
очень древнюю практику. То есть именно, и оно, кстати, очень всегда практиковалось во время вот таких вот эпидемий. То есть когда много людей умирают быстро, потому что если бы не были заразные вот, люди, общества, даже чисто технически священник отпевать точно просто физически не успеет всех. Это не новое что-то. Поэтому это все открыло. То есть, опять же, многие люди узнали об этом. То есть, опять же, послужило. Но особая радостная новость, то, что вот совсем недавно, вот 26 июля, конечно, с помощью посольства Российской Федерации, К сожалению, у нас, кажется, связь пропала с отцом Алексеем. Да? Он Юля? сейчас пытается подключиться. Ну, я думаю, что отец Алексей хотел сказать, что они открыли дневной стационар на базе одной из церквей при помощи российского посольства. Да, ну хорошо. Ну тогда, наверное, не будем... Подождем. Продолжим нашу дискуссию, начнем нашу дискуссию, да? И, может быть, тогда отец Алексей уже включится в свою речь. Как вы думаете? Да. По-моему, пропал, да? подключиться. Если сейчас через там, минуту-две нет, тогда да, мы можем, наверное. Да? Я вот всех слышу хорошо. А, да, вот, теперь слышно. Теперь слышно вас. Но вас не видно. Да, вот никого не вижу, а всех слышу. А, окей. Мы просто вас потеряли и звукового, и визуально. Нет. Должен, да? Ну, видно, что он на связи, но вот со связью чуть-чуть, наверное, проблема. Хорошо, отец Алексей, можете продолжить? Так. Что ж такое? Да, ваш голос слышно. Ну вот, говорите. Да. Поэтому пожелать всем, конечно, в первую очередь здоровья, чтобы Господь всех хранил, чтобы никто больше не заболел. Те, кто заболели, пожелать скорейшего выздоровления. Очень важно, потому что мы все рекомендации, которые, может быть, уточняются по поводу санитарных норм, ношения масок, использования обработки рук, обработки территории, социальной дистанции. Мы самым тщательным образом доносим до своих прихожан. Верующие люди с пониманием встретили, с радостью, конечно, что когда получилась возможность открыть храмы для богослужения, но мы стараемся и соблюдаем все вот эти нормы, требования, потому что в первую очередь мы сами заинтересованы, чтобы среди верующих не было распространения заболеваний, потому что мы в ходе проверяем температуру. Вот, насколько это возможно, по мере наших сил боремся с распространением ложных информаций, таких вот слухов всевозможных распространений, там в WhatsApp, переписке или в социальных сетях. Вот. На мой взгляд, это вот самая большая проблема, потому что кто-то что-то выложил, кому-то переслал, там очевидная глупость, но вот люди вот, это все читают, смотрят, смущаются. На мой взгляд, это вот одна из самых больших проблем, где нужно приложить свое усилие, свое внимание в этом направлении. Ну и, конечно, еще раз хочется напомнить, что беречь себя нужно не только, а беречь здоровье друг друга. Это заповедь Божия. То есть жизнь и здоровье каждого человека ценно. Вот, и сберегая себя, сберегая ближних, мы тем самым угождаем Богу.
Спасибо большое, отец Алексей. Уважаемые участники, если есть вопросы к отцу Алексею, если нет вопросов, то позвольте нам тогда уже начать нашу открытую дискуссию, обсуждение, да? И позвольте выработать такой регламент. Будут вопросы. Если будут желающие, то, пожалуйста, придерживайтесь регламента ответа, ну, максимум 3 минуты. На каждый ответ, потому что потом может показаться вопрос объемный, и он может потребовать от вас, ну, много времени, чтобы изложить свои мысли. Но постарайтесь вложиться максимум в 3 минуты. Итак, уважаемые участники, коллеги, вот представителям других религиозных сообществ вопрос. Вот какой вы видите роль вашего религиозного сообщества в предупреждении и в дальнейшем нераспространении пандемии COVID по стране и в предотвращении или смягчении ее негативного влияния на социальную и экономическую жизнь страны и населения? И какие шаги предпринимаются вашей организации? Вот именно по недопущению, да? Есть желающие, чтобы ответить, ну, начать дискуссию в этом русле? И вот я слышу, что Алексей Шунгля что-то говорит, но вот вас не слышно, к сожалению. Меня слышно сейчас? Теперь слышно, да. Может поближе к аппарату, там, телефон или компьютер, поближе к аппарату? Да. Сейчас нормально? Да. Теперь слышно. Ну, раз такое дело, тогда могу пару слов сказать. Во-первых, всех хочу поприветствовать. Сейчас. Очень приятно находиться в такой компании, не выходя из своего места пребывания. Это такие чудеса современной технологии. Да. Не надо никаких суперсил, просто включил интернет, и лишь бы сигнал был, да? Да. Не без волшебство технологий. Вот я просто хочу сказать, во-первых, что наша община не такая большая, и таких серьезных проблем мы, конечно, не имели, как представители ислама и православия, и других более, где численности большие, много людей на службах бывает. Вот. Но хочу от себя сказать, что, во-первых, самое такое, наверное, основное, это было, с моей стороны, я как представитель буддийской общины могу сказать просто успокоение людей, что надо понимать, мы тут говорим о предотвращении, о том, что там борьба, но в действительности тут единственная борьба – это борьба нашего иммунитета, другой борьбы тут быть не может, и тут, конечно, единственное, это самое оптимальное на самом деле средство защиты в данной ситуации – это проветривание помещений. Вот. Если мы находимся в закрытых помещениях, если мы общаемся где-то, честно сказать, даже и маски-то не очень помогают, но и надо понимать, что если даже не мешают. Социальная дистанция – единственное, что может помочь. И то, знаете, все это очень такой сейчас спорный вопрос насчет карантина и так далее. Надо понимать, что от вируса мы никуда не уйдем, надо просто научиться правильно себя вести и быть спокойными. Не нужно бояться. Иммунитет на 50% садится, когда мы поддаемся страху, и некоторые люди даже истерии. Надо слушать компетентных специалистов, вирусологов и эпидемиологов, которые действительно разбираются в предмете. Если их послушать, то на самом деле не такая уж и, ужасная ситуация. Да, есть проблемы, которые надо решать, и которые, я думаю, мы решим. В данной ситуации у нас сама община находится за городом, на свежем воздухе. Тут даже если кто-то приедет, заразиться вообще практически невозможно. Поэтому таких проблем больших у нас не было. Главное – сохранять спокойствие, достаточно дистанцию, где нету, особенно в местах закрытых, да, где в помещениях, проветривание помещений и спокойствие, чтобы не поддаваться панике.
Не бояться. Вирус, мы все состоим из вирусов, мы никуда от них не денемся. Если даже этот вирус уйдет, придет другой вирус. Никуда от них уйти невозможно просто. И просто нужно жить дальше, молиться и продолжать уважать друг друга, помогать друг другу и просто не паниковать. Вот и все. Мы старались вот свой вклад как-то в это внести. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо большое. Алексей, есть желающие еще высказаться? Эльсбек, Эльвира. Добрый день. Очень рад видеть вас всех снова через некоторое время, да, в это время пандемии. Но несмотря на это, я очень рад, что здесь собрались те активные участники, которые для нашей страны что-то делают, да, для нашего государства. И поэтому желаю, чтобы не болейте, будьте благословенны. И в это трудное время для Кыргызстана несите надежду для нашего народа, да, хотел бы сказать. Да, несмотря на это трудное время, что многие мы потеряли тоже, возможно, близких, поэтому примите соболезнования от Кыргыз-Альянса. Большое утеря было, это Чубагаджи было, действительно был такой достойным сыном кыргызского народа, да. Его смерть стала действительно тяжелой утрата для многих мусульманов, мусульманских стран, да, поэтому тоже от имени Кыргыз-Альянса мы выражаем такое соболезнование. И поздравляем Курбан-Айт, Майрамом, который недавно только было. Это был такой радостный день, да, счастья, благословения, спокойствия. И пусть этот год будет плодотворным для всех вашей семьи, особенно для Алерта тоже, организации, да, чтобы для вашей организации тоже. Пусть Господь благословит. Да, в связи с коронавирусом COVID-19 мы тоже какой-то вклады несем, но несмотря, Слово Божие говорит, что когда творишь милостине, пусть левая рука твоя не знает, что делает правая, но несмотря на это мы делали все возможное для нашей страны, да. Что конкретного? Мы старались, чтобы собраться финансово, пожертвовать и недели 2 раза еду нести для врачей и для волонтеров. Особенно это стационар Асамбая, дневной стационар муниципальный, и в село Воронцовка. И Кыргыз-Альянс часто участвовал в этой сфере тоже. В связи с этим стационара не хваталось, поэтому в 3-м микрорайоне в церкви, в Дом Господа называется, там был открыт дневной стационар. И там каждый день приходили около 40 человек, они принимали там назначенные от врачей уколы, капельницы и так далее. В этом тоже участвовали наши волонтеры, врачи, медсестры, и почти бесплатно. И до сих пор она существует. И даже на основе Кыргыз-Альянса некоторых братьев и сестер мы отправляли на курс на первую помощь, чтобы уколы и капельницы делать, да, что они успешно на прошлой неделе они закончили, получили свои сертификаты, и напрямую с этим они даже помогали в стационаре дневном, где церковь была открыта. Пандемия действительно привело многих людей в стресс, в такому депрессию, да, поэтому у нас есть онлайн такой встреча, она называется «Дяшо Деми», или «Дыхание жизни». Мы там встречаемся, приглашаем многих людей через Инстаграм, через Фейсбук и проводим разные тренинги. Например, недавно в пятницу мы проводили такой тема «Стресс», да? Ну, не обязательно религиозно что-то говорить, но просто, чтобы для общества нам помочь в это время, чтобы человек понял, что такое стресс, да? И поэтому в дальнейшем у нас тоже есть тренинги, к которым мы готовимся, потому что многие потеряли своих близких, и она называется «Жақынын жоғалтқан адамға күш беру» или «Восстановление после потери своих близких человека». Да? Такие тренинги мы уже сами обрабатываем, делаем, и через онлайн мы встречаемся с многими людьми и даем консультации и благословляем. И помогали адресно тоже где-то около 3500 больше людей. Наша в Кыргызстане, что пакет продуктами или медикаментами. И на основе нашей общины Кыргыз-Альянса в Токмаке была
такой организован такой проект Бекернан. В каждом магазине мы приносили, и многие люди в то время, когда было очень трудно, потому что здесь тоже было сказано, многие люди работали дневные, каждый заработная плата была, да, в частном, они теряли в это время, поэтому мы помогали в этом тоже, да, и примерно такие, поэтому мы рады, что же наша община тоже участвует и радуется, и всегда мы не только Слово Божие, но один великий человек сказал, мне это очень важно, да, это Стив Джобс, основатель Apple, он говорит, мы живем, чтобы внести свой вклад, да, в этот мир. Иначе зачем мы здесь? Поэтому наше Кыргыз Альянс тоже хочет внести какой-то вклад в это трудное время. Поэтому мы хотим дальше продолжать делать этого. По поводу собрания мы не собираемся, мы собираемся через онлайн только. Хотя с 8 июня уже было разрешено собираться, мы 1-2 раза собрались, потом видим, что в стране еще больше и больше инфицированных COVID-19, и поэтому мы сами с руководством, со всеми Кыргыз Альянса собрание сделали, сказали, давайте тогда перейдем на онлайн-служение. Поэтому сейчас у нас проводится богослужение на онлайн. Хотя это трудно, как отец Алексей сказал, что самые такие праздники Пасхи мы пропустили. Но ничего, мы учимся. И многие наши Кыргыз Альянс, братья, сестры, лидеры, они научились в Zoom заходить и правильно эти техники тоже использовать. Да? Поэтому я рад, что мы вместе с вами, и как везде в Кыргызстане написано, что вместе мы сила. И пусть Господь благословит всех вас. Спасибо, Расул. Я на 3 минуты уложил или нет, не знаю. Спасибо большое, вы уложились. Спасибо большое. Очень полезно, очень такая объемная информация была и очень нужная даже. Спасибо вам, что вы делаете такую очень хорошую работу. И, Эльвира, вы хотите по данному вопросу выступить, да? Да, наверное, немного, потому что большинство друзья уже сказали, и действия одинаковые, очень похожи, поэтому не буду занимать много времени. Хотела приветствовать всех, поблагодарить за такое пространство, где мы можем делиться этими действиями. И я очень рада, что проект International Alert нашел способ продлить проекты, наши встречи. Это просто для меня очень радостно. Наверное, только добавлю, что дух единства, он очень сильно, как бы вот в это время трудное, очень сильно распространился, и мы как никогда можем почувствовать этот дух единства именно в трудные времена. И наверное, это самое главное. И когда когда все это началось, у нас есть Всемирный дом справедливости, который всегда дает руководство, да, общинам всего мира. И когда это все началось, был призыв объединиться и помогать друг другу. То есть, когда ты становишься каналом для поддержки и помощи друг другу, неважно какой религии, просто все, кто вокруг, то тогда ты сам тоже остаешься в такой стабильности, у тебя такая духовный стабильный стержень. И это то, что действительно мы все почувствовали, потому что каждый из нас начал переходить онлайн, и у каждого было, наверное, целый день онлайн-встречи, поддерживать друг друга, говорить об этом и говорить именно более точную, да, достоверную информацию, так как информации очень много, и она зачастую очень противоречива, и очень много теорий заговоров, что мы как Бахаи, допустим, Всемирный дом справедливости нам руководство дал, что чтобы не верить в эти теории заговоров и но при этом не иметь страха, да, страха заразиться и так далее, но придерживаться всех норм предосторожности. Конечно, мы поняли, что онлайн-встречи, вообще онлайн-способности, это очень важно, и мы тоже много помогали пожилым людям, которые не могли, например, до этого пользоваться гаджетами, и очень много работы было проведено именно в этой стезе, в этом отношении, чтобы они могли пользоваться, уметь, и не оставались в одиночестве дома, где-то интернет проводили и так далее. И в остальном я не буду повторяться, опять-таки, потому что это было очень уже все хорошо объяснено другими.
Спасибо. Спасибо большое, Эльвира. Спасибо за информацию, спасибо за ваши слова. Коллеги, вопросы к представителям, вообще к участникам, к представителю Госкомиссии по делам религии. Здесь Джунус присутствует. Или же к представителям других религиозных общин. То есть, да, пожалуйста, Шакира. Я бы хотела, конечно, если есть у кого-то предложения, вопросы, а потом, если нет, то тогда я бы задала. Да. Можно, да? Да. Значит, у меня такой вопрос. Вот, Джунус, может быть, как раз вот вы нам подскажете тоже, ну и вот все сегодня выступающие тоже участники. Просто мы думаем о том, чтобы, ну вот, говорится о, возможно, ну, вот, и об этом Алексей вот Шмыглер, да, сегодня сказал, о том, что этот вирус, он как бы, ну и ученые об этом говорят, да, что он пришел в наш мир, да, и, возможно, он останется здесь, то есть его, ну, к нему надо, с одной стороны, просто как бы адаптироваться, да, может быть, это там должно там большое количество переболеть и так далее, то есть кто-то говорит о второй волне, ну, или третьей, я не знаю, ну, осенью, да, осенью, зимой этого года. И вот в связи с этим, с учетом того, что у нас уже, с одной стороны, уже есть какой-то небольшой опыт, да, у всех. Вот сегодня очень интересно было услышать, что такая большая работа была волонтерская, проведена вот практически во всех конфессиях, да, вот религиозные сообщества активно участвовали, как в информировании людей, предоставлении там, значит, ну, гуманитарной помощи, в предоставлении помещений для обсервации и так далее. То есть в связи с этим, вот я думала, во-первых, вопрос вот ГКДР, да, что вы предпринимаете, что вы думаете, потому что я знаю, что правительство сейчас разрабатывает план, да, постковидный, подготовка ко второй волне. Вот, это что вы предпринимаете, может, именно чтобы мы могли, вот как религиозное сообщество, мы могли понять, в чем будет наша роль, как участвовать. А вопрос представителей религиозных сообществ, да, в плане того, что что тоже предпринимается вот к тому, что, возможно, будет следующая волна, то есть чтобы мы максимально, как общество в целом, были готовы, да, вот к этому и эффективно противостояли, чтобы уменьшить то количество жертв, количество заболевших, которое было вот в июне-июле этого года. И это первый вопрос. И второй, вот с точки зрения вот нашего проекта, потому что наиболее максимально практический проект, да, чтобы вот мы не просто обсуждали, там, это тоже хорошо, да, что мы делаем и так далее, а может быть, участвовали в общей вот этой работе по вот, смягчению или предотвращению вот следующей волны. Такой вопрос. Да, хорошо. Джунус, вам слово. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Могу, да, ответить? Да, вас слышно. Здравствуйте, слышно, да? Хорошо, Здравствуйте, уважаемые коллеги. Мы выражаем благодарность всем религиозным организациям за оказанное содействие государству, за все деятельности, которые они делали во время пандемии коронавируса, с момента того, что введением чрезвычайных ситуаций. Мы знаем, что они очень много помогали и помогали малоимущим людям и людям с низкой ответственностью, с социальной ответственностью. И с нашей стороны тоже было проделано несколько работ. Мы очень тесно работали с религиозными организациями в том, что чтобы они доносили правильную информацию гражданам, людям, что этот вирус действительно опасен. Потому что все говорили, что это ложная информация. И взаимодействие со всеми религиозными организациями мы говорили только. Джунус, у вас почему-то звук выключился. Включите микрофон. Джунус. Со всеми религиозными организациями. И мы, в свою очередь, тоже опубликовали на нашем сайте, что не надо поддаваться каким-либо паникам, что
изначально было, что обвиняли религиозных организаций в том, что они принесли вирус, это была их вина. Но посредством каких-то информационных действий мы объясняли, что это не так. Как Замир Хары ранее говорил, что вирус и так бы к нам пришел бы, это было бы неизбежно. Вот. И последующие наши действия тоже было направлено на то, чтобы взаимодействовать со всеми религиозными организациями. И мы говорили наши рекомендации религиозным организациям, чтобы они придерживались требованиям санитарно-эпидемиологических норм, которые изначально было принято. Также во время карантина, во время пандемии, после разрешения деятельности религиозных организаций, мы мониторили последующие айт-намазы в том, чтобы они соблюдали с этими нормами. И мы можем утверждать, что они делали очень хорошо, что они очень послушались к этим советам. К нашим рекомендациям они слушались в плане того, что все мечети соблюдали дистанции, они все прихожане были в масках. У входа всех учреждений были дезинфицирующие средства, которые обрабатывались. И это было не только со стороны мусульманских общин, не только со стороны мечети, но и наблюдалось и в церквях, и в молитвенных домах, что это очень радует. И мы на следующий день мы работаем дистанционно. Что касается правительственных норм, пока чрезвычайная ситуация не отменена, и мы дальше не знаем, что будет, честно говоря. Все работаем на удаленке. И пока что правительство требует, чтобы мы соблюдали все эти нормы. То есть пока вот такого плана ничего не предусматривается, да? Вот плана подготовки к вот этой осенне-зимнему периоду? Возможно, Это на правительственном уровне, конечно, есть. Правительство всегда говорят, что они готовятся к возможной второй волне, уже оборудуют стационарные койки места, закупают все необходимые медицинские средства. Хорошо, спасибо. Просто тогда вот, просто, может быть, с точки зрения вот информирования и так далее, вот, наверное, будет полезно, да, тоже вот, что мы полагаем в нашем проекте. Да, было бы хорошо, если бы вот эти мероприятия, которые правительство планирует, которые ККДР доносит до религиозного сообщества, тоже делились в нашем сообществе, то есть мы могли бы через свои линии, тоже через свои социальные сети распространять данную информацию. Да? Хорошо. Да, было бы очень даже неплохо. Хорошо, тогда если нет вопросов и других рекомендаций, то позвольте еще раз всех поблагодарить и на этом закрыть нашу встречу. И мы встретимся через 2 недели, а до этого мы, конечно, вам вышлем всем перечень, как Шакират отметила, перечень тем, и мы будем ждать от вас тоже предложений тем, потому что не все темы там включены, мы планируем 20, но мы пока только 10 определили, и, может быть, с вашей помощью мы доработаем, определим все темы и, соответственно, будем проводить наши мероприятия раз в 2 недели. Спасибо всем большое. До свидания всем.